Здравствуйте, на канал Тракториста. Вот покажу проблема, какая бывает, когда отбивает зуб на большой цилиндрической. Вот какая проблема бывает. Вот. Эту проблему, конечно, можно узнать, если вы дали 9 и слышно стук, как бы не резкий, но с перебоем. Бах, бах, вот такой. Вот это, чтобы знали. Или большая, или маленькая. Вот малая цилиндрическая у нас. Тоже меняли. Ну, какая проблема бывает? Бывает, конечно, что что-то попадает под зуб. Но больше всего получается, когда у вас клинят тормоза. Вот когда у вас клинят тормоза, любое колесо. Так что будете ожидать такую проблему. Она стоит 6800, это большая цилиндрическая, маленькая 1900. Чтобы это не было, обязательно проверьте тормоза, почему клинит. Когда нажали и клинит. Трактор с 2012 года. И вот какая была проблема. Ну, бывает еще, что от блокировки. Если резко включаешь блокировку при нагрузке, конечно, желательно убрать немножко газ и включить. Но это здесь блокировка идет гидравлическая. Он все равно немножко пробуксовывает, не может так сделать. Но вот когда клинят тормоза, вот такая проблема. Вот что было в этом тракторе. Мы сделали. И еще будем делать промежутку на МТЗ. Вот какие проблемы у нас будут. Были. Человек хочет сделать, чтобы было больше оборотов, чем 540. Мы берем эту шестерню. Вот такая шестерня МТЗовская есть на 43 зуба. Есть на 47. Значит так. Берем вот такую шестерню на 43. Эта, которая идет на 1000 оборотов, она тоже меньше. И вот это тоже нам меньше зубов идет вот на этой шестерне, который привод насоса в промежутке. Здесь подшипники стоят 304 уже. И эта шестерня, вот эта, заходит вот наш лицевой вал. Вот сюда. Вот такая у нас вот получается проблема. И подшипник 210. Мы увеличиваем ВОМ, чтобы больше крутилось, чем 540. И это неплохо. Когда сеешь, не надо включать 1000, потому что 1000 это много. А получается где-то 750 оборотов вместо 540. Вот сейчас мы будем этот трактор разбирать и еще переделывать. Чтобы ВОМ переделать, все будем снимать. ВОМ работает хорошо, но просто человек хочет увеличить обороты ВОМа. Чтобы мотор работал, обороты те же самые, но ВОМ крутился побольше. Вот мы это взяли все 6, это где-то 6000 обходится. Это, я вам скажу, подходит от 952 трактора. Если вы, конечно, что-то знаете, вот подбираются такие шестерни, и все как надо. Эти стопорные кольца, валики, там вал другой идет уже. Вот покажу вам вал какой идет, чтобы вы знали. Вот вал вот такой. Он не имеет, вот здесь идет одинаковый размер на 82-м, на 8 здесь такой, а здесь под подшипник 305 вот этот кусочек. А этот вал идет одинаковый, вот такой вал. Подшипник 304. Он заходит вот сюда. И вот такая у нас работа. Будем это все делать, покажем вам, когда сделаем работу. И вот пока до свидания. Объяснил вам, что бывает с большой цилиндрической, когда зуб ломает, какая проблема. Первое, что-то попало. Второе, обязательно проверяйте тормоза, чтобы не клинили. Если вы идете на скорости 9 и нажали, он заклинил аж удар. Тух! Если колесо имеет нагрузку хорошую и не имеет под колесом что-то скользкое, он обязательно зуб что-то сломает. Вот пока вам до свидания, до скорой встречи.